лучше видно не будете ничего ничего лишнего видеть так ну давай давай золо золото пока здесь одно золото спахнется там уже два железа так мне на 14 железа и еще 20 ну уже не 20 поменьше так Ну, 12 у меня его. Потом я буду фармить железо. Так. Давай быстрее. Желтых двоих. <связь> да. Ну, их я точно не пойду сливать. Хотя, в принципе, их же легко завалить, так что пойду их, наверное, первыми сначала мочить. Так как мне ж нужны Нужно золото на их острове. его там будет много, пока их там нету. Нафига они обсидиан купили? Этот обсидиан можно покупать. Да ну нафиг. И что-то кровать обсидианом застрою. А его ставить походу нельзя. Вот пайнулханулся. Да, его ставить нельзя, прикиньте. Я слышу, парень, я тут золото фармлю. Так что все, давай. Блин, жалко, что нельзя обсидиан ставить. Вообще, откуда он у него? Странно как-то, странно. Это нельзя обсидиан ставить. Что то не понимаешь, что ли, а? Он всего лишь 19, мне нужно еще 8. Еще 7. Ой. И, в принципе, 26 же вроде бы можно. Сейчас проверим, если уже 21. Он собрал. Так и знал то, что он соберет. Ну да ладно. Так, эндер-сундук тут у нас поставили, можно вот к этому зайти. Так, на меньше у нас 5 ушло. На зеле силы. У нас ушло поменьше, чем 5. Ой, побольше нам было, чем 5. Ой, так не еще на, на лук, во-первых. Не, я лучше эндерперолс, я вместо лука куплю. Хотя не лучше лук все-таки куплю. Так что надо мне 14, это еще 5 мне всего лишь что надо. Всего лишь каких-то 5 <как> золота. Ну, уже он даже 4. Так, а пока еще железо собираем. О, уже 11. И нафига он там скопал? Что так можно что ли? Ч за баги вообще тут происходят? Нифига нам три тортика. Ч эти красные тут к нам побежали вдруг? Минус один красный. Ну, я думаю, второго замочат. Если не наши не нубы, конечно же. А они не нубы. О, я покушал. ням ням так, уже 50. Купим себе тогда самый крутой грудачок. Подденем его. Так, отдайте мне мои кирпичи. Три... Ой, забыл там купить. дай кирпичи. Ну, хотя пишется кирпичи, ну да ладно. Так, покупаем себе на полстака блоков. Ой, на полстака еды. Ой, я же еще совсем ничего не купил. Я ж не купил себе зельку скорости. Я ж не купил себе лук со стрелой. Что я еще не купил? Сейчас возьму хотя бы две штучки. Смысл этого тупого тортика. Все, 10 две хилочки. И все. Так, две хилочки покупаем. Сбросим это, и это сбросим. Все, у нас больше ничего лишнего нету. А, у желтых даже уже вон кровати нету. Он крутой что ли Хех. вот и полетал желтый у нас вон там чтобы не упасть, я вот так лучше сделаю. А то я смогу тут упасть. Вот таких вот ракурсов я вот так вот сделаю. Чтобы реально тут не упасть. Терок, терок. где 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 все? Что, бегите сюда, парни, а? На тебя, на тебя. Он мне чуть не скинул, у меня так мало хп. Почти убил его, да. Либо к зеленым найти, либо к желтым. Ой, либо к зеленым, либо к красным. К красным лучше всего идти. Но у них тут оборона неплохая. пофигу, чтобы меня не скинули. Хотя можно уже поверху так-то у них пройти. Называется, поверху прошел, блоки закончились. Да, из лука я, конечно, плохо стреляю. Ай, лучник тупой меня скинул. Я не хочу все заново фармить. Как же это печально, да? Мне же так много было так много всего было и так и так я быстро остался с этим всем на да, печально конечно вот что наша за фигню вообще сделали а? были бы у тех мостики было бы классно были бы у меня блоки было бы классно А, был, короче, лучше Джентер покупать. Чем это блин. Ну, мизили, силы, кирку и это и все. Мне больше ничего не надо будет. Эндерперл 13, плюс зелька силы 10, плюс еще 6, 26 не нужно. Золото. У меня всего лишь 9. О, наши хоть что-то сделали. Зачем они так много всего сделали? Так, оденемся. Еды, конечно же, нету. Ну да ладно. Все, 14 нам уже хватит. Так, надо это желтых как-то достроиться. Только без всего, конечно же, только с одним андерсундучком. И все. Поэтому я еще сделаю один андерсундук. А все остальное я сложу. А, и блоки возьму. Так, блоки, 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 блоки. Шестьдесят штук, я думаю, хватит. Ну, 60 блоков. А, конечно, это уже не нужно. Всё, я побежал. Пофигу, то, что у меня даже еды нету. Нифига у меня там нету. Нам никак не мешает достроиться. Ну, только если я одно только золото. В как, то ничего страшного не будет вот я одно и вкакал. Ну и чё? Офигу. Еще одно дайте золото. Чтобы там сундук купить все. А, и блоков не дайте еще, кстати, да. Блоков не, дайте. не можете блоков мне дать а у нас двойне будет лучше позиция чуть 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 дайте хотя бы 16 штучек а мне уже сорока 8 хватит а, так, а там же удваивается ну все так, а мне хватило. Так, строимся, строимся. Ну, стройся быстрее, стройся быстрее. Я уже скоро достроюсь. Уже скоро. ну да совсем чуть-чуть. <laughs> может, не знаю пока что. Может, когда достроюсь, тогда и достроюсь. Все, 34 мне хватит. Все равно меня сейчас сольют. О, наши поумнели, я вижу. По-любому сейчас красный ходит к желтым. А мы не дураки, точнее я не дурак. Так как я хотя пытаюсь к желтым расстроиться, Чтобы у нас вдвойне было больше рейсов, чем у них всех. Ну, я хочу всех рейсов просто много, чтобы было их. Вон тут у нас 41. 21. Сейчас я сделаю себе эндер И поставлю его здесь. И сложу в него вот этой, э, Вот наш, конечно, вообще... Он просто пробежал за мной. Просто взял и за мной пробежал. Это надо быть таким наглым, а? У них кровать сломана, дебил. Кстати, желтые сейчас думают, то, что на них некому напасть. Ой, желтый, красный. Их четверо. Нам их можно спокойно затащить. Я сейчас возьму, короче, интерперл. Ага, uh -huh, только он не здесь. Вы, если что, простите за эти звуки, просто у меня кошка дура. <т toys> она у меня бесится. Так что извиняйте уж. Я такой, кошка такая. Так, это мы скинем туда. пофиг на это. Купим себе на полстака еды. Так, вот. Так. Купим себе зельку скорости. Зельку силы еще купим. Вы отдайте мне мои вещи. Забрали и не отдают. Борзили совсем как. Так. Ой, ой ой да кто меня начал мочить? Ай. Вот наш дебил. Ч, не мог мне что ли поикрыть, а? А, капец. А, ну да, там все мое золото было. И все мое железо. 37 золота. Стак железа. Я ненавижу нашу команду уже. Это просто капец. Они просто нифига не делают. Нифига. Ну что они сейчас делают? Они ничего не делают. А смысл, конечно. Смысл. Это же желтые. Ой. Желтые очки. В цветах я путаюсь. Это же синие, им никто ничего не должен, никто им не нужен. А я все просрала. Все, я сейчас пойду на этого же чувака. Он меня выбесил. Я вот теперь буду не за желтыми охотиться, а за этими самыми. За желтыми. Жёл... Жёлт... За какими желтыми. А, красных уже слили. Все, сейчас на зеленых, короче, я пойду. Я выбесили эти зеленые. Все, осталось только этих зеленых тупых. У них уже три базы получается, да, ведь? Ну да, примерно где-то так. Все, я побежал на этих тупых зеленых. Хотя не, я сейчас на красных, наверное, побегу. А потом на желтых можно будет побежать. Извиняйте за эти звуки. Еще раз говорю так же. О, красный тут застаиваются. Чё он такой резкий-то, а? Как он меня так бил? И вот это вот больше всего интересно. Сейчас мне как же они надоели, все забирать. Там сейчас просто придут и нас бунк и нас нету. Да, так и будет. кудня так и будет Зерк. спасибо за зелье и силы чувак спасибо тебе большое я тебе много благодарен за зелье силы спасибо что ты мне его дал ведь это зелье лечеб лечебное зелье исцеление номер два. номер один номер один Конечно. Чтобы бы этому чуваку не забрать? Мое золото. Отстаньте вы от моего золота. А, это наш синий. Чем меня так наши пугают? какие-то страшные люди. Если они вообще люди. С ними играть невозможно. Потому что они играть не умеют. Я один просто все делаю, можно сказать. И что я еще никого не затащил, но я пытаюсь хотя бы что-то сделать. Не то, что они. Вот они вот что-то хоть пытаются сделать. Да не, зачем? Мы лучше по всякой фигни. Конечно, чего бы нет-то. Ой, я же хотел зелье скорости купить. Вообще зелье силы мне б не помешало, в принципе. Так, так, так. Так, так, в принципе, можно накупить. Так вот сделаем. Сейчас на деле силы еще на фарму. Ну, как три, если у меня было не три, а четыре. А, я ж меч купил, честно, я забыл. <рискот guard> так. Вот пятеро, их четверо. Да, надо либо до тех добежать, либо до тех. Я сейчас до красных, наверное, побегу. <coughs> что так долго это все делается? А? Всего лишь два еще этих золота. Они так, так долго сейчас весется. Вот, зеленых уже трое осталось. Красных тоже трое, но у зеленых ковать есть, у красных нету. Короче, я на красных побегу. Красных затащить, потому что можно. Все, покупаем себе. Так, кого я хотел там купить, взяли силы, я хотел себе купить. Все, ребята. там та да там -та да то да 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 Напряженная, ой, не напряженная такая. Ну, скажем, да, напряженная музыка такая. там то -та да там -та да то то да да В ускоренном виде еще. А -а -а, Зеленые достроить к синим. Еще одного зеленого замочу. Зелье силу, чувак, не забывай про это. Потому что есть такая штука, зелье силу называется. Зелье скорости еще есть. Один чувак там, походу, месяц чуваков. Я пошел красных, пока убью. Ну или да, убью, какая разница. Так как он меня скинул, ладно, Ну ч ж он за читер за такой? Хотя не читер, но как он меня так скинул? О, неужели этого чувака убили? Он походу до кровати шел, но так и не дошел. <фиш> Я до желтых короче, хочу пойти. Так. Он и кровать не разнес, не смог, не успел. Там вообще пофиг он, он ее не разнес. А было мне с ним идти. Ну я не знал, что он идет. Сказал бы мне, я бы ему помог. Я бы мог драться по зельке силы, рашить. А он бы мог ломать. Ну и наоборот. Все равно мне надо меч пока что купить. И грудах надо купить всякий пожарный. Так, покупаем себе. Ой. Покупаем себе. Так вот. Так вот. Хых. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Все. Покупаем себе это, это, это. Надеваем это быстренько на себя бежим забираем золото, о как раз таки все ребятки вам капут а ну еще сейчас кое что сделал все вот теперь вам точно капут ребятки зелененькие а то есть проход к зеленому

Им кровать сломали, а они хоть бы хны. Хих. Или это сейчас к нам могут пойти. Так, бежим к ним сейчас через желтых. Все, остались только красных замочить. И мы затащили, ребята. А красным я хотел через интерферу пойти, но не хватает мне чуть-чуть. Хотя не чуть-чуть много таких не хватает. Ай, 8. то еще нужно целых 5. Надо быстрее. А если они нам кровать сломают, это все капец, фиговенько будет. Давай, еще 4. А, быстрее. Еще 3. 3, всего лишь что 3. Ой, наши справляйтесь там, если что. Давай еще три, ой, две, две уже, две. Две я затащу, я затащу. А что не на Интерперл-то? А, они потому что это, дорзые такие. Все, один Интерперл и мы выиграли, по-любому. Ого, у меня сколько убийств на этом сервере. 77 убийств, нифига себе. Все, покупаем Интерперл. осталось двое желтых, всего лишь двое желтых. Ой, желтых. Красных, чё я путаю постоянно? У меня зелесил еще робит, да, еще 42 секунды. Это по силу, чувак. Хе-хе. Все, мы затащили, ребята. Мы затащили. Сейчас я напишу. Хе-хе. ГГ. Все, ребят, мы затащили. Это было круто. Вы не поверите, как это было круто. Ну ладно, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был я, Томас. Увидимся.